Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Миссия «Миротворец». Со дня ввода в Абхазию коллективных сил СНГ по поддержанию мира в зоне грузино-абхазского конфликта прошло 29 лет. Усилить работу Черноморэнерго. Александр Анква провел совещание, посвященное проблемам энергетики. Несмолкаемые овации. Звезда кавказской эстрады Черим Нахушев впервые дал концерт в Абхазии, и он был благотворительным. Исполнилось 29 лет со дня ввода в Абхазию коллективных сил СНГ по поддержанию мира в зоне грузино-абхазского конфликта. Память воинов-миротворцев, погибших в Абхазии при исполнении воинского долга, почтили в Сухуми. Об истории миротворческой миссии, ее значимости и памятной церемонии в материале Асиды Малия. Зона безопасности действовать не будет. При условии, что мы с вами поймем. Красиво, с помощью информации, с помощью представителей и власти, и представителей миротворческих организаций. Вместе одной колонной дойдем до этого батальона. Горячие точки, войны и столкновения – результат конфликтов межэтнических или политических интересов. Кавказский регион в 90-е годы, можно сказать, пылал. Напряженная ситуация в республиках напоминала пороховую бочку. Грузино-абхазский конфликт, начавшийся в 1992 году в августе, принес много горя и потерь. И несмотря на подписанное 4 апреля 1993 года соглашение о прекращении огня и разъединении сил, сложная ситуация на границе с Грузией сохранялась вплоть до 2008 года, в первую очередь потому, что условия о выводе грузинских войск из Кадорского ущелья не были выполнены. Планировалось, что сопровождать войска во время вывода будут представители миротворческих сил СНГ и наблюдатели ООН. Одновременно с этим требовалось организовать регулярное патрулирование миротворческих сил и международных наблюдателей. Абхазская армия осуществляла охрану рубежей Абхазии, однако была необходима поддержка миротворцев. Грузины, контролируя территорию ущелья, периодически брали в заложники военных наблюдателей ООН, а позже с появлением боевиков под командованием Галаева ситуация обострилась в разы. Не вдаваясь в подробный исторический экскурс, можно отметить то, что роль российских миротворцев в решении приграничных вопросов была высока. Мы помним самые тяжелые времена после войны, когда постоянные со стороны Грузии совершались акты диверсии и террора. Миротворческие силы защитили, собственно говоря, наш народ, и это стоило больших усилий и больших человеческих жертв для Российской Федерации, в частности для миротворческих сил России. Мы всегда с благодарностью должны помнить тех людей, которые сложили свои головы. Официально миротворческая миссия в Абхазии началась в 1994 году, а завершилась в 2008. Количество погибших за этот период равна 117. Представляете, да, они должны были разводить людей, у которых есть ненависть друг по отношению к другу. Эти люди должны были сохранять спокойствие. Причем надо понимать, что это были молодые парни, на которых легла вот эта вот ноша, да, разведение вот этой вот, я не знаю даже, как это назвать, вот этого состояния между народами, да, и они выстояли, они выдержали это, и поэтому, еще раз говорю, переоценить это невозможно. Это происходило и на осетинском направлении, это происходило у нас и на Нагорном Карабахе, и всегда, когда ты видишь этих ребят, которые, еще раз повторюсь, именно в таком возрасте уже ощутили на себе о том, что на них лежит большая ответственность не впасть ни на одну сторону, ни на другую сторону. Это очень тяжело, потому что ты видишь боль и с одной стороны, и видишь боль с другой стороны. В Сухуми к памятнику миротворцу возложили цветы и поклонились, отдав дань памяти погибшим при исполнении миссии. В памятном мероприятии приняли участие представители правительства, депутаты, служащие 7-й военной базы и Минобороны Абхазии, представительство Россотрудничества в Абхазии и Координационный союз организаций русских соотечественников. Сложно переоценить миссию миротворцев, которые вели большую работу по воспрепятствованию вооруженного столкновения, разминированию, предоставлению помощи местному населению. Несомненно, миротворческая миссия сыграла важную роль в поддержании мира и стабильности. Асида Малия, Заур Кварчия, Абхазское телевидение.
Проблемам энергетической отрасли посвящалось совещание, которое провел премьер-министр Александр Анкваб с участием гендиректора Черноморэнерго и начальников районных филиалов. Главе правительства доложили о ситуации с собираемостью за потребленную электроэнергию, о работе по установке приборов учета и результатах борьбы с незаконными подключениями к электросетям. Все подробности в материале. Али Китрапш. За 5 месяцев текущего года показатели собираемости за потребляемую электроэнергию в процентном соотношении стали меньше, но в денежном возросли за счет повышения тарифов. В целом потребление электроэнергии, по словам генерального директора Черноморэнерго Тимура Джинджоля, сократилось на 220-230 миллионов киловатт-часов. Такие показатели стали возможны благодаря установленным приборам учета, погодным условиям и борьбе с майнингом криптовалют. Всего установлено порядка 10,5 тысяч счетчиков. Правительство профинансировало приобретение еще 12,5 тысяч приборов учета. Часть из них уже пришла и распределена по районам. До конца года их должны установить. Та программа по установке приборов учета, которая заложена на сегодня, активно продолжается. Параллельно с этим мы приобрели и приобретаем уже на свои средства большое количество приборов учета для того, чтобы оснастить ими предприятия и дома отдыха, гостиницы. Начали с города Гагры. На сегодняшний день нами установлено порядка 200 приборов учета. Эта работа проделана дней за 20, наверное. Это большие серьезные объекты, которые потребляют приличное количество киловатт-часов. Уже 4 миллиона киловатт-часов прошло через эти новые счетчики. По тарифу сегодняшнему это 8 миллионов рублей. Это практически все объекты, которые до этого платили как бы по установленной мощности. Там недоплачивали реально большие суммы. Сегодня весь их расход взять под контроль. Сейчас в конец месяца мы начали им выписывать счета. Финансовый итог этой работы мы можем сказать после 5 числа. Премьер-министр Александр Анкваб особо обратил внимание на вопрос собираемости платежей за потребленную электроэнергию в Гагарском, Гудаутском и Сухумском районах, подчеркнув, что цифры собираемости неутешительны. Почему на объектах, которые зарабатывают деньги, нет учета потребленной электроэнергии? Об этом же нам надо говорить. В Гагарском районе должны быть другие цифры, в Гудаутском районе должны быть другие цифры, в столице должны быть другие цифры. Собираемость платежей за электроэнергию в Гагарском районе с января по май текущего года составляет 31,5%. В РЭС 81 сотрудник. Это контролеры, инспектора, сотрудники сбыта. По словам начальника Гагарского филиала Черноморэнерго Аслана Айба, ощущается нехватка кадров. По его мнению, увеличение тарифа на электроэнергию тоже отразилось на платежах и собираемости. Гагарская РЭС. Итоги 2012 года. 10 тысяч абонентов, процент оплаты 64,9. Тариф был другой, ты говоришь, тариф повысился, хуже стало? Тариф ни при чем. Когда был 50 на 50, в городе сами что-то ремонтировали, заинтересованы были. А сейчас, кроме у нас, я жаловаться сюда не пришел. За эти 2 года зарплату и ГСМ я больше ничего не получал, Александр Золотынскович. От кого? От Черноморэнерго сбыт вообще не контролировали. Мы сбыт Черноморэнерго никакое отношение мы к сбыту не имели. Сегодня сбыт находится в прямом подчинении у Аслана. Более того, с нами оговорен с ним тот процент от собираемости, который будет оставаться в самом РЭСе, которая будет идти на их содержание, зарплату, на их нужды. Так. И это поможет? Это, я думаю, что это активизирует, заинтересует сотрудников РЭСа для более плодотворной работы. Присутствовавший на совещании депутат парламента, председатель комитета по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам Беслан Халваш поинтересовался, почему коммерческим структурам приборы учета должны покупать из бюджета. Почему хозяйствующие субъекты, гостиницы, дома отдыха, производства, рестораны, где люди зарабатывают, я понимаю, по физическим лицам могут существовать проблемы, но по юридическим лицам почему такая картина должна складываться? И почему приборы учета, они не должны, почему для нас должно быть новостью, люди вводят в эксплуатацию гостиницы, они имеют свет, кто их подключал?
Кто тех условия давал, кто их подключал? Не мы с вами. Почему они не платили? Почему долги есть? Без разрешения. Без разрешения, без ничего. Как эти люди подключились без тех условий, без ничего подключились, а мы сейчас тех условий задним числом это надо будет делать. Кто это допустил и кто за это несет ответственность? Коммерческие предприятия должны сами покупать, устанавливать и... Это в законе отражено? В законе это в положении отражено, насколько я знаю. В положении. Вот. Но проблема в том, что любое предписание, которое мы сегодня выписываем нашему товарищу, придя к нему на объект, он будет его выполнять годами. Отключать? Отключаем. А какой дальше механизм наказания есть? Куда мы это должны передать? Все исковые заявления есть, вы договоры заключаете. Мы эти приборы учета приобретаем не из бюджетных средств, из своих средств приобретаем. Мы никак это не путаем, потому что мы знаем, что бюджетные средства направлены определенно под определенных потребителей и абонентов. Эти деньги мы из своих средств Черноморэнерго, заработанных, мы решили это делать. Почему, тоже скажу. Потому что нам нужны приборы учета определенного типа, которые передают нам информацию в сухом, прямо на головной наш сервер, где происходит автоматическое, без участия контролера, человека, и все, программа сама уже начисляет и выдает в конце месяца готовый счет абоненту. Я вас уверяю, что мы теряем намного больше, чем стоимость этого счетчика. Потому что среднее арифметическое показание счетчика 20 тысяч киловатт в месяц показал по потреблению на сегодняшний день то, что мы установили. 20 тысяч киловатт – это 40 тысяч рублей на сегодняшний день. Введение объектов в эксплуатацию и их функционирование без приборов учета электроэнергии недопустимо, отметил Александр Анкваб. Премьер-министр поручил взять этот вопрос на особый контроль. Опять буду говорить банальные вещи. Хочу спросить, у вас на всех мойках приборы учета? Во всех опацхах приборы учета? Во всех кафе, ресторанах, гостиницах, мини-гостиницах? Везде приборы учета. Тимур Иванович, поезжайте, возьмите весь свой коллектив и проверьте один день, любой район. Других источников для поддержания ветхой энергосети у нас нет. Инвестиций мы не хотим, чтобы пришли в электроэнергетику. Тогда давайте сами пытаться что-то делать. О ситуации с собираемостью и борьбой с незаконными подключениями к электросетям в районах отчитались начальники районных филиалов Черноморэнерго. Показатели по собираемости во всех районах низкие. Тимур Джинджолия заверил, что для улучшения ситуации будет сделано все необходимое. Будем и вынуждены работать, потому что не оплачивать за электроэнергию не получится. Это один из главных и основных ресурсов у нас сегодня в Абхазии, к которому надо относиться бережно. Все дело для того, чтобы электроэнергия экономилась. Все дело для того, чтобы высвобождались мощности и чтобы могло работать какое-то у нас производство, предприятие, дома отдыха. Мы должны идти по этому пути, другого выхода нет. В завершении совещания Александр Анкваб поручил усилить работу Черноморэнерго и районных РЭС по выявлению незаконных подключений к электросетям, увеличить собираемость платежей за электричество и в случае необходимости применять меры административного воздействия на неплательщиков. Алька Тапш, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. В правительстве разрабатывают новые законопроекты, касающиеся финансовой прозрачности. Рабочей группе, созданной для этой цели, предстоит разработать и представить на рассмотрение законопроекты о предотвращении легализации доходов, полученных преступным путем, и финансирования терроризма, и о валютном регулировании и валютном контроле. Возглавляет рабочую группу руководитель аппарата Кабмина Давид Сангулия. В Государственной Думе Федерального собрания Российской Федерации состоялась рабочая встреча спикера Народного собрания парламента Абхазии Лаши Ашуба с заместителем председателя Госдумы Федерального собрания Петром Толстым и первым замом председателя Комитета Госдумы по делам Содружества независимых государств, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Казбеком Тайсаевым. Состоялся обмен мнениями по актуальным вопросам межпарламентского взаимодействия. Абхазской стороной поднимались темы, связанные с облегчением процедуры прохождения государственной границы между Абхазией и Россией. Были затронуты вопросы развития действующей двусторонней договорно-правовой базы. Участники встречи также высказались о том, что обозначенные вопросы необходимо включить в формирующуюся повестку дня Межпарламентской комиссии по сотрудничеству между Народным собранием парламентом Абхазии и Государственной Думой Федерального собрания России.
Реконструкция моста через реку Жайквара, восстановление подпорной стены, пешеходных зон и бордюров. В Гагарском районе продолжаются работы по благоустройству. Что сделано на данный момент? Когда работы будут завершены и о планах местной администрации узнавала Гугуца Вардания. Реконструкция моста через реку Жайквара в Гагре началась в мае. На восстановление объекта местной администрации выделено более 10 миллионов рублей. Этому мосту протяженностью 150 метров около 70 лет. Специалисты оценили его состояние как хорошее. Было принято решение городскими властями, что мост уже не соответствует облику города. Это ворота в город. И надо привести этот мост в соответствующий вид. Что здесь происходит сейчас? Тут идет замена пешеходных зон. Сама протяженность моста 150 метров, тротуарные зоны порядка 1000 квадратных метров будут. Будет производиться замена перил, замена столбов освещения. Работы ведутся. Думаю, что в течение месяца все работы будут окончены. Также за счет средств Гагарского районного бюджета восстановлено 840 метров набережной, заменена брусчатка, отреставрирована подпорная стена, заменят и уличные фонари. Идут работы по восстановлению пешеходных зон. Сверху у нас вдоль дороги проходят пешеходные зоны. Они также были восстановлены. Это от реки Гагрипш до реки Жайквара протяженностью 2400 метров. Порядка 4000 квадратных метров плитки было заменено. Установлены новые бордюры, соответственно. Сумма данных работ и здесь, и там порядка 70 миллионов рублей. В районе Гагарской колоннады меняют тротуарную плитку. Уже демонтированы 250 квадратных метров тротуарного покрытия и бордюры. Работы планируется завершить в течение 2 недель. Дорожное движение усложняет работу, когда работает техника. Тяжело с таким движением, тем более летнее время работать. Тротуарная плитка с гранитным покрытием сверху. Достаточно удобно для того, чтобы ее укладывать. То есть сам состав достаточно долговечный, да. То есть непосредственно людям удобно по ней ходить, хорошее сцепление самим покрытием. По словам заместителя главы Гагарской администрации Ханы Гунба, работы проводятся за счет активной динамики пополнения местного бюджета. У нас активно, постоянно что-то происходит, безусловно, благодаря активной динамике пополнения местного бюджета. Как я выше говорила, еще раз отмечу, это благодаря слаженной работе инспекции по налогам и сборам по Гагарскому району, администрации Гагарского района, безусловно, благодаря нашим налогоплательщикам. Большой объем строительных, ремонтных работ проходит по Гагарскому району. Предварительно был проведен мониторинг состояния объектов учреждений муниципальной собственности и была сделана такая выборка объектов первой необходимости и тех объектов, которые какое-то время могут подождать. В планах администрации Гагры еще много проектов. Однако на первом месте, как подчеркнула Хана Гунба, социальная сфера. Гугуца Вардания, Саита Гухава, Абхазское телевидение. В Абхазии начался курортный сезон. И один из актуальных вопросов – ситуация с переходом абхазо-российской границы. Заместители министра туризма Астамур Барцыц и Дмитрий Зантаря провели выездное совещание на КПП ПСО, чтобы узнать, как обстоят дела и с какими проблемами сталкиваются таможенные службы. В поездке представителей Минтуризма сопровождала наша съемочная группа. Репортаж Лауры Капш. Государственная граница между Российской Федерацией и Абхазией проходит по реке Псо, где расположены погранично-таможенные службы обоих государств. Пограничный пост открыт круглосуточно. Каждое лето сотни тысяч россиян отправляются на отдых в Абхазию. И для того, чтобы попасть на любимые курорты, они иногда вынуждены томиться в очереди на погранзаставе Псо. Заместители министра туризма Астамур Барцыц и Дмитрий Зантаря провели выездное совещание на КПП Псо. В совещании участвовали начальник таможенного поста Псо Аляс Хишба и начальник КПП ПСО Вадим Попцава. Встречаемся на приграничной нашей территории, на режимном объекте ПСО, где пересекают границу наши граждане, наши туристы, наши гости, которые к нам заезжают.
И хотелось бы узнать, как обстоит сегодня обстановка, увеличение потока, снижение потока, как проходят экскурсионные автобусы, минивэны, с какими проблемами вы сегодня сталкиваетесь при несении службы на государственной границе. Граница работает в штатном режиме, круглосуточно. Но поток по сравнению с прошлым годом уже по чуть-чуть увеличивается. Фактически трудностей пока нету. Так же, как и прошлый год, мы работаем, отдельная полоса выделена для туристов, автобусов, минивенов, чтобы ускорить процесс проверки документов без высадки через грузовой терминал. Они выезжают, отдельная полоса выделена. По службе наряды хватает, подготовлены. Знаем, какая нагрузка будет. На совещании были затронуты различные вопросы. По мнению Вадима Попцава, было бы хорошо вывести дозвол за пункт пропуска, поскольку, когда много машин, загруженность большая. Дозвол – это разрешительный документ, который дает перевозчику право на въезд в другую страну. Раньше его получали только автобусы и грузовые машины, входившие в категорию С, а сейчас все автомобили. Транспорт, автобусы, они же дозвол получают для переезда, находятся внутри пункта пропуска. Бывает там одновременно, когда много машин, все-таки проблемно. Мы как-то говорили, раньше вообще, где золотой пост там где-то был, чтобы доступно было всем, и там есть кармашек, чтобы где останавливаться. У нас, исходя из того, что площадка небольшая. Так же было раньше. Да, там же и было, мы как-то предлагали, чтобы вытащить за пункт пропуска. Вот это именно дозвол должен. Все должны через грузовой ездить. У нас там получается и минивэн, и автобус, и грузовой транспорт. Из-за этого мы как-то хотели, чтобы доступно было. Тот же минивэн, если получит по дороге, он уже может по прямую выехать, дозвол. Ему не надо будет на грузовой заезжать. Мы собрали документы по экскурсионному автотранспорту абхазскому, который здесь зарегистрирован, который занимается перевозкой экскурсантов. Насколько я знаю, помимо дозвола, они еще каждый день делают не временный ВОЗ, а ВОЗ, который временный, на один день им выдается. То есть, да, ВОЗ, они вот там стоят в очереди, там, насколько я знаю, работает всего лишь одно окошко по выдаче ВОЗа и закрытию его. Мы вышли с предложением вместе с вашими коллегами, к вашим российским коллегам, чтобы нашему абхазскому автотранспорту экскурсионному сделать постоянный ВОЗ. То есть на курортно-летний сезон. Мы подготовим документы на автотранспорт, который занимается перевозкой. Да, и чтобы не разовый. Также обсудили вопрос упорядочения подъезда экскурсионных автобусов к пункту пропуска, чтобы не было больших нагрузок. Упорядочить им времени по поводу того, что мы всегда им идем навстречу. Вы знаете, вот мы говорили о том, что мы отдельную полосу выделили сейчас вместе с нашими коллегами с таможни, то есть сделаем им постоянный ВОЗ, но, к сожалению, там все равно вот эти временные рамки носят хаотичный характер. И надо, вы тоже знаете, упорядочить, чтобы они в определенное время, там, грубо говоря, там, с 5 утра, когда идет там, до 11, чтобы они заезжали. Вышли с предложением, попросили организовать встречу с представителями экскурсионных фирм, исходя из того, что да, турбизнес, в основном наши представители, и как-то упорядочить, не чтобы все вместе бывают, в основном утром, основной поток у них оттуда, и автобусы в основном приезжают в одно время. И это создает нагрузка большая. Как-то распределить время там, руководителей фирмы, там, чтобы они между собой как-то по времени определились, чтобы не одновременно, чтобы подъезжали к пункту пропуска. График проезда по времени, чтобы создать. Обратный выезд, нагрузок нету, потому что уже не одновременно приезжают, там промежуток времени достаточно, выезд уже такие нагрузки нету. Вот утром самое главное, там с 5 часов утра до 12 часов дня основная нагрузка, и получается, что они в одно время и мимо туристического транспорта и также едет поток туристов, которые на своем транспорте, и нагрузка очень большая. После официальной части заместители министра туризма Астамур Барцис и Дмитрий Зантаря ознакомились с работой контрольно-пропускного пункта. Начальник КПП ПСО Вадим Попцава проинформировал о том, что в сравнении с прошлым годом поток пешеходов увеличился на 17% и транспортный на 12%. Ну, основная нагрузка приходится в основном утром при въезде туристических автобусов, потому что все они приезжают одновременно.
а вечером уже намного легче, они прибывают в разное время. Утром мимо того, что едут туристические автобусы, очень много легкового транспорта, которые отдыхают в Адлере, в Сочи, едут на экскурсию однодневную. Основная нагрузка приходит в основном утром. А так на железнодорожном направлении тоже уже поток людей увеличивается, потому что также это пункт пропуска за нами. В этом году добавилась еще «Ласточка». Но там же также мы осуществляем паспортный контроль без высадки, но без технических средств. Как мы, с поставленными задачами мы думаем, что справимся. Если там мы ждем, что по штату еще несколько человек людей нам должны дать, я думаю, что к сезону мы будем готовы. Основная проблема КПП – это нехватка кадров, отметил Вадим Попцава. Было бы хорошо, там, штаты, чтобы были увеличены для осуществления паспортного контроля и осмотра-досмотра. Но на данный момент то, что у нас есть люди, которые без высадки мы можем осуществлять паспортный контроль. Отдельный выезд организован, как и в предыдущие годы, для туристических автобусов. На въезд и выезд легкового транспорта на КПП работают 2 направления по 2 полосы. На паспортном контроле также работают 2 кабинки. В случае скопления очередей открываются дополнительные. К примеру, в прошлом году на пике сезона в сутки границу проходили до 66 тысяч человек и 12 тысяч транспортных средств. В этом году ожидается нагрузка не меньше, отметил Вадим Попцава. Сейчас в сутки на посту работают от 25 до 28 человек. Лаура Капш, Заур Кварча, Абхазское телевидение. Министр по чрезвычайным ситуациям Лев Квицини обсудил с главой администрации Гуларыбского района Саидом Харази вопросы проведения курортного сезона. Главная тема – обеспечение безопасности жителей и гостей района. Также затрагивалась тема противопожарной ситуации в период пиковой жары. Определен комплекс мер по обеспечению необходимых людских и технических ресурсов на случай возникновения природных пожаров. МЧС и руководство Гуларыбского района усилят координацию совместных действий по предупреждению чрезвычайных ситуаций в летний сезон. Пляжи столицы Абхазии в основном готовы к открытию купального сезона. Как отметили в руководстве Государственной инспекции по маломерным судам МЧС, инспекционные проверки прибрежных территорий, гостиниц, домов отдыха и арендованных пляжей в акватории Сухума позволяют сделать такой вывод. В первую очередь это касается осмотра и очистки морского дна в зоне купания, наличия необходимой прибрежной инфраструктуры и спасательных пунктов. По словам представителей столичной администрации, в кратчайшие сроки ограничительные буи и спасательные пункты будут развернуты и на общегородских пляжах. Состоялась встреча президента Академии наук Абхазии Зураба Джапо с президентом Академии наук Республики Саха Леонидом Владимировым. Дипломатические и научные связи с Якутской академией налажены с 2017 года. Тогда же было подписано соглашение о сотрудничестве. Леонид Владимиров рассказал о Якутии, о деятельности академии, научных направлениях, проектах, а также ответил на вопросы членов президиума, директоров академических институтов АНА. В рамках встречи было подписано новое соглашение о сотрудничестве. Стороны планируют проводить совместные научные исследования по приоритетным направлениям науки, технологий и техники на территории регионов. Визит глубоко уважаемого президента Академии наук Республики Саха-Якутия свидетельствует о постепенном расширении и углублении международных связей Академии наук Абхазии. Думается, что это значимое событие не только для абхазских, но и для якутских ученых, которое происходит в столь непростое время для Российской Федерации всей и для всех нас. Мы с Леонидом Николаевичем подписываем новое соглашение о сотрудничестве между нашими академиями наук, в котором обозначены новые идеи и подходы, которые в итоге могут дать новые знания в разных сферах науки и экономики. Нам очень приятно впервые посетить Республику Абхазия. Очень поражены гостеприимством и природой. Всем, что здесь есть, это
вы живете, можно сказать, это земной рай, можно сказать, да? Поэтому у нас особое такое видение на Абхазию. Это здесь не только туризм, здесь не только можно отдыхать, здесь не только наукой заниматься, но и отсюда можно черпать очень интересные вещи, которые нужны будут не только Якутии, но и Российской Федерации. Один из ярчайших артистов кавказской эстрады Черим Нахушев впервые в Абхазии дал концерт. Вместе с прославленным артистом на сцене Абхазской государственной филармонии выступил академический ансамбль танца КБР «Кабардинка». Все собранные от концерта средства пойдут на благотворительные цели в Абхазии. О доброй миссии, непередаваемых эмоциях и ярких впечатлениях в репортаже Сарии Кварацхелия. Мы с нетерпением ждем выступления. Я его обожаю за то, что он народные песни исполняет на высшем уровне. Мы давно наслышаны, знаем его творчество. Ведь за всю свою немалую творческую жизнь я впервые с концертом на братской абхазской земле. Один из ярчайших артистов кавказской эстрады Черим Нахушев с долгожданным шоу впервые в Абхазии. Его концерты уже много лет славятся высоким уровнем, особой атмосферой и проходят со 100% аншлагом. Ведь народный артист 5 кавказских республик вкладывает в каждую песню свою душу, воспевая красоту адыгских традиций и кавказской культуры. Черим Нахушев вошел в историю современной эстрады как первый исполнитель, соединивший национальную черкесскую музыку с элементами поп-культуры. Для Черима родными являются два языка – адыгейский и кабардино-черкесский. Однако поет вокалист не только на них. В его репертуаре есть песни на русском, осетинском и абазинском. Постановка каждого его номера завораживает своей красотой. Яркое шоу, оригинальная хореография ансамбля «Кабардинка» и неповторимый голос Черима Нахушева не оставили никого равнодушными. В течение 2 часов искреннего общения с залом и непрекращающихся оваций Черим исполнил более 20 песен. Кульминацией концерта стал финальный блок, в котором зрители увидели небольшое театрализованное представление, построенное на обрядовой истории адыгской свадьбы от национальных игрищ и танцев до обряда ввода невесты в дом жениха. За 30 лет творческой жизни имя Черима Нахушева стало значимо во всем мире, где проживает черкесская диаспора. Нет ни одного черкеса, кто не знал бы его песни. Артист выступал с сольными концертами неоднократно в Турции, Иордании, Сирии, США, Германии и других странах. Сюрпризом вечера стал совместный выход Государственного академического ансамбля танца Кабардино-Балкарской республики «Кабардинка» и Государственного ансамбля народного танца «Кавказ» имени Кандида Тарба. Они исполнили отрывок из абхазского танца и древний адыгский праздничный парный танец «Удж». За вклад в развитие и популяризацию музыкальной культуры народов Северного Кавказа президент Аслан Бжания подписал указ о присвоении Чериму Нахушеву звания «Заслуженный артист Республики Абхазия». Указ президента зачитала заместитель министра культуры Динара Смыр. За вклад в развитие и популяризацию музыкальной культуры народов Северного Кавказа присвоить почетное звание «Заслуженный артист Республики Абхазия». Должны быть уже абхазские песни.
потрясающий, талантливый человек, который одарил нас сегодня таким вечером. Я думаю, все довольны этим концертом, иначе вообще не могло и быть. Мы его полюбили, я надеюсь, что он станет частью нашей культуры тоже. Первый концерт Черемонахушева в Абхазии несет добрую миссию. Все вырученные средства будут направлены на благотворительные цели в Абхазии. Это решение поддержал глава КБР Казбек Коков. По сути, концерт Черемонахушева и ансамбля «Кабардинка» – это подарок Абхазии от братской Кабардино-Балкарской республики. Сария Кварцхеля, Джамбул Чхапелия, Абхазское телевидение. 22 июня в Центральном выставочном зале откроется персональная выставка художницы Марии Пилья. Художница представит зрителям серию своих новых работ, выполненных в разной технике. Экспозиция под названием «Упала в краску» будет доступна для посещения до 30 июня. И в завершении выпуска, по традиции, о погоде. По сообщению Гидромедцентра, в четверг, 22 июня, на территории Абхазии ожидается облачная погода с прояснениями. Местами в конце дня возможен дождь, гроза. Температура воздуха ночью плюс 15, 20 днем 20-25. Температура моря плюс 23. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.